Пусть я не прав, но я в рассудке здравом. Они мне нынче свой открыли мир. Я перст увидел, был тот перст кровавым. Я поспешил сказать, что этот мир мне мил. Дубинка надо мной, куда от мира деться. Он день и ночь со мной, и понял я тогда, что мясники, как и мясники, умельцы. И на вопрос «ты рад?» я вяло вякнул «да». Трус лучше мертвеца, храбрым быть опасно. И стал я это да твердить всему и вся, ведь я боялся в руки им попасться. И одобрял все то, что одобрять нельзя. Когда народу не хватало хлеба, а юнкер цены был удвоить рад, я правдолюбцам объяснял без гнева: хороший хлеб, хотя дороговат. Когда с работы гнали фабриканты двоих из трех, я говорил тем двум: просите фабрикантов деликатно, ведь в экономике я не бум-бум. Планировали войны генералы, их все боялись, и не от добра. Кричал я генералу с тротуара: техническому гению, ура! Избранника, который подлой басней на выборах голодных обольщал, я защищал. Оратор он прекрасный, его беда, что много обещал. Чиновников, которых съела плесень, чей сброд возил дерьмо, дерьмом разил, и нас давил налогами, как прессом я защищал. Прибавки им просил, и не расстраивал я полицейских. Господ судейских тоже я берег, для рук их честных, лишь от крови мерзких. С охотой я протягивал платок. Суд собственность хранит и обожаю. Наш суд кровавый, чту судейский сан, и судей потому не обижаю, что сам не знаю, что скрываю сам. Многоточие.